подключу не буду о все нормально на ведь уже вот так так друзья ага, уже есть Ливі трошечки накладки. Зараз побачимо, як воно буде, як воно буде. Так. Щось ніхто не пише, чи у мене то так. І всі повідомлення нібито стоять. Але таке відчуття, що ніхто не пише. Ну добре. Пишу, не пишу. Побачиму. Ну, а это... Секунду. Ага. Ну а что, Ваня? Ще у нас оречек клавиш? Так. Оновився ОБС і щось він почав трошечки. Друзі, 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 перепрошую. Застосувати гаразд, какие Якісь проблеми з тим. А якщо ми будемо так робити? М -м -м. Ну, так буду работать, добро. Далее спробуем. Приветствую. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева, как вас зовут, откуда вы? Меня зовут Михаил, я из Томска. Я понял, о чем здесь разговариваете, Михаил? Да, вовсю. Сейчас спросят, а я отвечаю. Я понял, как вам из СВО в Курской области? Да как? как сказать открыто как да. считаешь? да, да считаю да. что зря зря это все затеяли СВО в Курской области или вообще войну не в Курской области зря затеяли А то есть вы думали что вы безнаказанно будете убивать украинцев и мы вам ничего не будем делать не как мы это это? украинцев убиваем мы убиваем только нацистов. Ой, мне интересно, в больнице Ахмадед, там были нацисты, да? Или там дети, которые страдали от рака, им, им делали гемодиализм. Нет, просто, э, ваши то основное украинцы, -то, прикрываются гражданскими. Расскажи мне, скажи, а больни боль в боль Больница, если дом, это не, не важно, это какое здание. Здание это просто здание. Там не было никаких, где применения. нацисты, где нацисты хранятся. Там не было никаких военных, там дети. Вы разбомбили э, корпус, да. который занимался гем... гемодиализом. Да. Знаешь, а что гемодиализ? вот и... Знаешь, что такое там, гемодиализ? Укра... Укра... Ой, фу, нацисты, Знаешь, что такое не гемодиализ? Знаешь, что такое гемодиализ? Это дом не считается каким-то гражданским... Знаешь, что такое гемодиализ? Что это? Это когда почки у ребенка не работают и ему очищают кровь с помощью аппарата. Да, Причем вот, здесь вот мы, мы, У мы, тебя мы занимаемся. На, на, на твоей мы стороне. Очищаем кровь. И, кровь, кровь на украинца. твоей стороне э, воюют открытые нацисты. А ты мне что-то за нацистов начинаешь рассказывать? Вот на ваша твоей кровь стороне. На твоей стороне воюют открытые нацисты. Чего ты с ними не разбираешься? Тебе сказать, кто? Кто? Мельчаков. Алексей Мельчаков. Он, в, okay. он на главных кнопках вашей страны его неоднократно показывали. У Скобеевой. У этот Военкор. Господи, как же этот ваш Военкор? Брал у него интервью, там чуть ли не герой, рассказывал, что это героический воин. Так вот, в одном из интервью этот героический воин ваш рассказывал, что да, я нацист, говорит, хочешь Зи укину? И это нормально для вас. У вас в управ... во власти сидит открытый тоже фашист, Рогозин, Но, который а, а, зиговал. А, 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 а... А у, нас, или а у нас, да, а у нас да, нет нацистов да, во власти. Это, это, у, это, у нас это, нет что, во, нацистов это? во власти. Рогозин. Ну да. Больше глава Роскошица. Просроченный перезиет. Просроченный переезд. А теперь объясни мне, вот ты... Да, потому что кто его выбрал тогда? какие мне кажется не украина блядь, а там какие-то на западе там там трансгендеры блядь, или кто там спит и кто там убирает этих президентов да, да вот, вот это мне Чтобы на, на, на нашей земле вот этого не было блядь. Мы, мы воюем за это чтобы вот этого не было блядь, вот от трансгендеров там вот этого всего не было на нас блядь. Слава богу, я не в Москве, блядь. Я, я не знаю, что там в Москве происходит. Если ты думаешь, что Россия ⁇ это Москва, блядь, одна Москва, блядь, это аж... я... Ты живи этим президентом своим, блядь. А, а у нас-то, блядь, страна большая, многонациональная, блядь. Да. Мы его сами выбираем. А, у вас... а эти вот, которые на Западе там или Чего? Мы? Мы? Ни разу. А, вы да у вас не меняете, не, меняете, а там за вас меняется. Раз, два, три. А, зараз напишіть, як ви мене чуєте. Можливо, це кабель у мене полетів. Таке теж, вирогідне. Вер... А може ОБС? Таке теж можливо. Є контакт. Ну, то добре. Башкетник вітаю. Сиденчик вітаю, Ніна Пасічник вітаю. Друзі, перепрошую, у мене тут було перетрубація з апаратурою, тому можливі якісь негаразди. І плюс оновилася ОБС, і у неї буває, ну, от буває якісь заскоки у ОБС, а він буває щось неадекватно робить. Но продолжим. Далее. О, не Приветствую. Приветствую. Здорово. Здоровее видали. Не блядь. Куда нам до вас? Здоровее не видали. Ну, рассказывай, блядь, кого вы там здоровее видали, блядь. Вы уже все такие крутые пиздатые, блядь. Я быковать начал. Быковать начал ты, когда сказал здоровей, Виталь. Все, быканул, блядь. Ты быканул. Вот так вот нужно с незнакомым человеком. Здравствуйте, блядь, упал вам на колени. Вот так вам нужно с незнакомым человеком? Так вы хотите? А что ты, блядь, не успеешь познакомившись с человеком, начинаешь боковать сам-то, блядь? О. Очевидно, что следует поищу... Здравствуйте вам. ...место Откуда будете? А. Я с И выдвигать беев в верных седях. Это катастрофа для всех нас. Извиняюсь, виноват. Где ли это вы не да?